Друзья, привет, канал Все о рыбалке. В очередной раз выбрался за поиском трофейной щуки. Погода кардинально изменилась. Как говорится, заказывали весну, а пришла зима. Да, сейчас вот ехал уже обед. Плюс 4 градуса, 2 раза шел снег. Ну, такой непродолжительный, но тем не менее. Ветер сегодня до 17 метров в секунду. Холодно. Ветрено, ну не знаю, для меня погода не очень. Посмотрим, как для щуки. Уровень воды сильно упал. Я думал, здесь поглубже будет. Скорее всего, -1 точка будет. Но сейчас попробую. Если здесь еще получится обойти пару мест. Потому что здесь очень мелко. Ох, как сносит. Конечно, нормальной щуки здесь даже и не будет на такой мили. Конечно, да, забросы сегодня очень будут трудные и неточные. Но ничего, есть у меня в арсенале и джерки. Если что, сделаем упор на них. Без загрузки, в принципе, я могу делать проводку над лопухами. Сейчас идет такой прогончик с меляком, дальше маленький поворот, там должна быть ямка. Но еще впереди есть такой заливчик типа старого русла. Тоже, думаю, интересный участок. О, первый. Куда приманку у нас, да? Видимо, первый выход рыбки мелкой. Да, про что я говорил. На них забросов сделать не получится. Очень большая парусность. Несмотря на сильный ветер, который издает шум, к водоему, то бишь к речке, подхожу, стараюсь подходить потише, не шуметь, вот, так как мелко, вода прозрачная, рыба все видит, ощущает. Есть, ребята, вот про что я говорил. Айс-ход, небольшая щучка. Вот, над лопухами провел. И вы говорите, крупные приманки. Ага. Ну такая, грамм 300-400, наверное, ну полкилограмма от силы. Но тем не менее, видите, как она среагировала на погоду. Прям стояла вот возле берега в лопухах. Коротке взяла. Вот, погружая примерно приманку эту пикшада на сантиметров
10-15. И все, и веду над лопухами. Здесь глубина около берега до полуметра. Четкий такой удар. Щука понятно. Я знал, что здесь есть. Ну, есть и покрупнее. Кило плюс я тоже здесь ловил. Правда, в начале. Там, где поглубже. Вот интересно, обитают ли экземпляры хотя бы за двушку. Я думаю, где-то должны быть. Вот, ребята, и снег. Ничего не придумываю. Короткий заброс. И приманку равномерно над лопухами. Где-то бывает паузочку, там секунду сделаю, чтобы чуть-чуть провалилась приманка. Дольше нет, так как ляжет в траву. Да, ребята, если заметили, я все время пока что хожу с одной приманкой, бросаю, да, не меняю даже ни цвет, ни тип приманки. Вот почему. Вот, друзья, почему. Сейчас попробуем достать, и вам скажу почему. Опа! Вот это красота! Я же говорил, что здесь есть на ямке. Я же говорил, что здесь есть на ямке хорошая щука. Возле бобриков пасется. Ну так вот, ребят, почему с одной приманкой, что увидели, потому что, во-первых, это Strike Pro Peak Shot, универсальный размер 20 сантиметров, как говорится, небольшой, не маленький, да, плюс я его веду без загрузки, на очень медленной проводке, можно ускориться, на всех проводках он просто играет обалденно. И при этом он не заглубляется, что, как говорится, для этого участка реки очень хорошо, потому что здесь мелкая и высоко трава. Цвет натуральный, уже проверенный, просто суперский. Вот я хотел сюда добраться, видите, там у меня на прогончике клюнула мелкая щука, а здесь вышла хорошая, наверное, двушечка. Ну, почему не меняю? Еще плюс. Потому что, опять же, на таких вот участках реки, ну, в основном где-то вот рыба отнерестилась, ушла, спряталась. Здесь особо такая мелкая кормовая база. И когда проплывает крупная приманка мимо щуки, да, она не может ее не спровоцировать. Это она должна быть очень-очень сильно пассивная. Она понимает, что здесь не часто ходит по ее участку такая кормовая, как говорится, база. Поэтому здесь особо сильно от приманок ничего не зависит. Я имею в виду крупных приманок. Конечно, щука после нереста очень агрессивно себя ведет. Вот весной, летом по теплой воде это не то, что осенью. Осенью бывает непонятно, дотронулся ли ты травинки, либо у тебя клюнула щука.
А здесь ты сразу понимаешь, что это силовой удар. Я думал, что на первой позиции я уделю меньше всего времени. Так я уже здесь задерживаюсь. Где-то около часа я уже обитаю. Ловлю здесь 2 поклевки. Одна хорошая щука, одна маленькая сошла. Вот, ну еще здесь есть пару таких, я вижу, интересных мест. Ну, конечно же, если получится до них добраться. Здесь такие уже места поглубже есть. Ну, за счет того, что здесь мелко, да? Может быть, поэтому щука и активная. Водичка довольно теплая. Прогревается гораздо быстрее. Все, 2-3 заброса в одну сторону, 2-3 в другую. И погнали. Нечего тут. Нечего застревать. В любом случае, неоднократно уже, друзья, говорил, есть возможность. Выезжайте на водоемы, не сидите дома. Вот. Неважно, какая погода. Вот, как я говорил, мне погода не нравится. Трудная рыбалка, но тем не менее. Уже 2 поклевки есть, с учетом того, что я приехал. Не с рассвета, не утром, а именно в обед. Ну что, как вижу, я здесь еще не один. Не знаю, кто там, скорее всего, поплавочник или фидерист какой. А может и спиннингист, сейчас увидим. Я думал, я один отчаянный по такой погоде выехать на рыбалку. Тактика вся та же. Ой, здесь хоть ветер так не ощущается со спины во враге. По крайней мере, на этом участке. Да и особой волны нет. Тактика та же. Равномерка. Над травой, без загрузки. Вот. Посмотрим. Начнем с фрапа. Если будем цеплять траву, то вернем пикшад, либо еще какие-нибудь приманки поэкспериментируем. Так, главное аккуратно. Здесь водоем не глубокий, он более просто травянистый. Но есть хорошие щуки. Я хоть не ловил, но выходы были, поклевки были. Так, пока что идет нормально. Можно даже делать какие-то паузы. Вначале, видите, практически перекидываю.
Чуть только паузу делаешь, сразу ощущается, как ложится на траву. Хотя и кастинг не опускаю вниз, держу, так сказать, в полуподнятом состоянии. По ветру летит. Да, на водоеме может быть совсем другая обстановка в связи с резким изменением погоды. Давление рухнуло. Ветер этот крутит. Дождик был сегодня. Снег несколько раз посыпал. Да и холодно. Белая рыба однозначно где-то зашилась. Неактивная. Ну, соответственно, я думаю, что и щука может быть в таком же состоянии. Кто-то говорил, что рыба, щука, когда сильный ветер, у камыша не стоит, отходит, так как боится шума. Не знаю. Неоднократно этот миф разбивал. Вот сейчас, ребята, ветер будет в дуло дуть. Но ничего. Волна в эту сторону. По идее, здесь должна рыбка собираться. Соответственно, и хищник за ней должен наблюдать. Главное, чтобы ветром не сдуло меня. Да, очень сложный водоем, конечно. Маленький, травянистый, да по кругу весь камышом заросший. Подходов мало. Вот. Что? Вот это травичка, наверное. Подходов мало. Вот. Вокруг поля, так как сегодня большой ветер, с того берега там 3-4 подхода нашел. Вот, а дальше там еще на 2 подходах рыбаки сидели. Было не подойти, и все. Там ветер в спину не ощущался. А здесь то в лицо, то боковой. Даже очень трудно куда-то приманку забросить нормально. И проводку качественную сделать, провести. Остается до сих пор для меня с секретами. Хотя здесь в свое время у меня было
Еще на копыта ловил поклевка. На пикшат была поклевка один раз. И на джерк, на сальма слайдер. Ну что, ребят, погода не меняется. Пока что 2-0 в пользу реки. Вот. Озерцо, конечно, в очередной раз не порадовало. Немножко с плана сбился. Быстренько пью чай. Лечу на более большой водоем. Уже на другой участок реки, наверное, не попаду сегодня. К сожалению. Ну ничего, может быть, водоем побольше чем-то порадует. Потому что я сейчас перехожу на даркплат до 240 грамм. Там уже будут посерьезнее приманки. И, соответственно, будем провоцировать серьезную щуку. Оставайтесь, друзья, не выключайтесь. Пикшат, конечно, ребята, рассекает воздух. Даже при сильном ветре что-то можно сделать. Ну, я имею в виду заброс против ветра. Вот как-то участками, где-то потише. В принципе, можно поделать забросы, проводку. Но где-то прям ветер так разгоняется с поля. Самого, кажется, сейчас унесет. Когда рыбалка хорошо начинается, а потом клев обрезает, не очень как-то. Обычно интереснее, когда весь день ключик подбираешь, ничего не получается, никак не можешь спровоцировать щучку. А потом уже под конец рыбалки вылетает несколько поклевок. Это вот гораздо интереснее. Да, водоемы сегодня сдают мелкой реке. Но еще, как говорится, не вечер. Ну, вечер, но не поздний. Да, давно я так не гастролировал по водоемам. Вот уже обычно упрешься в один и добиваешь его, насколько хватит сил. Ну, для вас это на видео кажется 10-15 минут, я уже на другом водоемчике. Для меня это 2-3 часа. Вот, через кусты где-то пробираешься. Дорога, переезды. Вот все это время, усталость. Так, тут очень много поваленных деревьев.
ключей в воде будет. Волна так хорошо искажает. Даже в очках не очень будет их заметно. Попробуем здесь пару забросиков сделаем. Аккуратненько. Ну что, ребят, наступило время джерков. Начну с такого кушка. 180 грамм аппарат весит. Не помню, наверное, 20 сантиметров. Или что-то плюс-минус около этого. А вдруг не хочет резину есть? Попробуем спровоцировать на джерка. Солнышко садится, не поверю я, что не захочет щучка поесть. Полчаса у меня буквально. Самодельные джерки заводятся вот чуть треть, наверное, оборотика катушки, и он готов на все 360 развернуться. Но тем не менее, две поклевки я сегодня видел. Рыбку поймал. Удовольствие, как говорится. Удовольствие, как говорится, получил. Самое главное, сделал правильный выбор. То, что начал с реки. Кто его знает, если бы начал с водоема или уперся бы в один водоем, что бы из этого вышло, никто не знает. Поэтому всегда нужно экспериментировать. Пробовать что-то новое. Белая цапля на том берегу ходит. Красавица. Есть, друзья. Вы это видели? На первом же забросе. Что значит речка? Увидел, что малек плещется. Сразу же туда забросил, сразу же удар. Там хорошая торпеда. Я не знал, что здесь такие аппараты живут.
и микроречка. Какая она сильная. Вот вам и на вечерних зорках. Такой вот аппаратик. Чуть, наверное, даже побольше будет, чем первый. Значит, смотрите, ребята, решил я, раз речка была активная в обед, то почему бы не попробовать ее на вечерних зорках сделать пару забросов. Вначале, значит, спускаюсь я, вижу, здесь все пузырится, вода мутная, я фрап Гека 10 дюймов в синеньком это цвете мутное. Подхожу, вижу, выпрыгивает малек прям по центру. И я сразу же туда заброс. Думаю, чем черт не шутит. Сразу же в начальной проводке удар. Ну что, ребята, рыбалка подошла к концу. Уже темнеет. Нужно ехать. Вот, заскочил я на речку. Сами видели. Выиграла сегодня река мелкая. Поэтому нужно всегда что-то пробовать. Выбрал я сегодня правильное решение. То, что побывал на нескольких водоемах. Всегда нужно что-то экспериментировать, пробовать новое. Никогда не сдавайтесь, не сидите дома, выезжайте в любую погоду. Есть возможность, выезжайте. Только в таком случае вы будете знать какую-то обстановку, сделать какие-то выводы по своему водоему, на котором вы чаще всего ловите, да? Вот, у меня сегодня рыбалка состоялась. Я доволен в очередной раз. Пусть погода и не очень, но тем не менее. Все, ребят, кто не подписался, подписываемся на канал, ставим лайки, пишем комментарии. Всем трофеев на рыбалке. До новых встреч.